Доброго ранка! У нас у нас прямой эфир. Сегодня у нас уже 29, сичня, 29 января 2025 года от Рождества Христова. Собираемся вместе почитать Слово Божье. Сегодня у нас Евангелие от Луки, 20-21 глава, и э, книга Ездры, 2 и 3 главы. Приготовьтесь, будем читать вместе и через э, 10 минут у нас времени, плюс-минус, мы вместе помолимся. Помолимся за Украину. Мы из Украины, место про церковь благодать. Меня зовут Костянтин. И вот воздушные тревоги. Как тревога, так до Бога. Была раньше пословица, а теперь это у нас в нашей жизни реальность. Кстати, в нашем районе, когда добавили эти э, сирены, и они звучат еще более зловеще, э, не добавляют людям э, покоя э, мира и радости, но есть Слово Божье и хорошие новости, гарни новыны, благая весть, которая звучит с неба и, и должна зазвучать в нашем сердце сегодня. Я хочу поприветствовать всех жаждущих или нуждающихся, придите все, труждающиеся, обремененные, нищие духом блаженства от того, что у нас есть вопросы на которые Бог даст нам ответы. Кто такой Иисус Христос и что Он сделал? Умер за наши грехи, воскрес для нашего оправдания и Святым Духом дарует нам, дарует нам прощение грехов, дар вечной жизни, святую жизнь дает, свою жизнь дает нам. Поэтому, когда люди включают наш канал и так сразу, ага, а Библию читают, это религия. Нет, друзья, это не религия, это жизнь. Евангелие – это жизнь, и вам надо, вам надо эту жизнь испытать. Вам не питаться из ленты новостей, не слушать бесконечную пропаганду, а слушать истину, которая освобождает. Истина о Христе, она делает нас людьми, похожими на Него, людьми свободными и благословенными. Итак, с нами вместе с самого утра... У меня, как всегда, звучит очень длинное приветствие, чем страдаю все время. Мне хочется подольше с вами пообщаться. Вижу Владимир, он в 5 утра, в 5.01 уже был с нами. Олег Борисенко, Кирилл Ануфриенко, Андрей Игоревич, Андрей Косолапов, доброго ранку, Чумак Андрей с нами вместе. Церковь Благодать, как всегда, просит. Легко можно нас поддержать, если вы поставите прямо сейчас лайк, поделитесь этим эфиром, включите напоминания на колокольчики, и есть еще карточки там, можно поучаствовать финансами. Поддерживайте Украину, поддерживайте церковь, Бог благословит, короче. Так, Марина Медведева, Виктор Дзюнич, Маклай, Микола, Татьяна Крутенко, Владимир Ларичкин, Павел Стефанов, Саша Бабилюк, Виктор Барский, Елена Васильевна Демидова, Саша Соломаха, Ирина Ледовская, Григорий Волове, Олег Волошин, Серей Кармазин, Людмила Чумак, Галя Кулакова, так, Серей Калин, Влада, колоссатство, братья с 94-й, приветствуем вас. Возлюбленные Юрий Никитин, Ольга, Демид, э, Ольга Демидова, э, семья э, Николенко, Юлия Острижна. Читаем читаем, внимаем, слушаем, рассуждаем. И пусть это слово меняет нас, молимся. Первый стих. В один из тех дней, когда он учил народ в храме и благовествовал, приступили приступили первосвященники и книжники со старейшинами и сказали ему: скажи нам, какую властью ты это делаешь или кто дал тебе власть сию? Вот так. Звучала проповедь. Благая весть, путь спасения, о том, что все люди согрешили и лишены славы Божьей. До одного. Нет ни одного праведного, нет ни одного нормального. И только если один путь спасения приблизилось, покайтесь, веруйте, приблизилось, сошло Царство Божье. Что с этим? Не надо с этим спорить. С благой вестью спорить не надо. Откуда эта власть? Благую весть надо принимать. Здесь какая власть? Люди все время, вот хочется власти, хочется власти. Вот вы уже накомандовали. Господь вот, дальше в притче о злых виноградарях рассказывает. Вот смотрите, один человек, э, э, притч, человек насадил виноградник и отдал его виноградарям. И отлучился на долгое время. И что они сделали? Они разграбили, они все расточили. Вот, Притча о блудном сыне, мы читали, взял свою все расточил, все расточил, все, как неверный управитель, все приворовывал, так и человек, те дары, которые Бог дал, тот виноградник для радости, для счастья, все, что человек сделал. И вот время от времени хозяин виноградника посылает пророков, они их убили, и в конце написано, послал, послал сына своего и его не пощадили. Это говорится о том, как люди враждебно относятся к Божьей любви, к Божьему милосердию, к благой вести, в конце концов, и рассуждения эти только для того, чтобы самим, чтобы самим держать плать. Как император Константин, он говорил, что государство и церковь – это две руки, и поэтому, ну, когда государство, оно сращивается с религией, э, такой организованной религией, то мы видим, что там не могут люди автоматически или резко, как в пятом веке, все резко стали христианами. Из язычников стали христианами. Так не бывает. Э, просто потому, что кто-то приказал. Э, да благая весть, это когда человек добровольно принимает ту власть, которая дана Христу, дана мне всякая власть на небе и на земле. А теперь идите и об этом расскажите всем народам. Идите и научите их, чтобы не было больше войны, чтобы люди стали другими, изменились, чтобы Бог дал им новое сердце, новую природу. Чтобы вы не, не были злыми виноградарями, теми, кто разбойниками, расточителями, созидателями, чтобы вы были соработниками у Бога чтобы созидали его небесное, небесное царство. Остерегайтесь, в 46 стихе написано, остерегайтесь книжников, которые любят ходить в длинных одеждах, то есть любят приветствия народных собраний. Показуха такая, знаете, показная, показушная религия. На показ, на показ, на показ. Двойная жизнь, Говорит, вел двойную жизнь, и ни одна из них не была успешной. Остерегайтесь Этой показухи, показушности. Вот для этого молитва. Молитва делает человека настоящим. Помолились, пред Богом тайн Не может быть, открываем ему все наши желания в молитве. И мир Божий сходит на нас. И тогда и с людьми у нас по-другому по все выходит. Все просто. Просто это надо, это надо испытать. Испытать также надо щедрость. В вот 21 главе «О бедной вдове». Она пожертвовала больше всех. Есть жадность. И здесь написано, что эти люди много давали, но были жадными, потому что давали от избытка. И была бедная вдова, которая проявила щедрость, потому что отдала все, положила. Больше всех написано, положила в третьем стихе, потому что отдала все пропитание свое. Поэтому Бог смотрит не на количество, а Бог смотрит на... Наши отношения и на наши, на наши мотивы. Признаки последнего времени и ужасы, описание ужасов сегодняшнего дня, описание ужасов войны и как человеку из от этих ужасов, от, от этих страданий, как им найти путь, спасения. Есть только один Иисус Христос. Здесь написано в 26 стихе. Люди будут издыхать от страха и ожидания бедствий. Грядущих на вселенную, ибо силы небесные поколеблются, как и мы сегодня видим, от страха. Люди от страха. Больше всего люди страдают от, от страха бедствий. И будут написано умирать от этого от страха. Сегодня мы молимся каждый день и просим Боже: Останови это бедствие, останови эту войну. И прежде всего то, то, тот вклад, который мы можем сделать прямо сейчас это посмотреть на себя. Не посмотреть вокруг, как кто и не прав где, а взять на себя ответственность. Где-то мы тоже. Проблема, прежде всего, она в нас. И вот так бодрствуйте во всякое время. 36 стих написано. И молитесь, чтобы нам избежать будущих бедствий. Господь говорит, молимся и получаем ответы. Днем он учил в храме, а ночи, выходя, проводил на горе, называемой Елеонской. И весь народ с утра приходил к нему в храм слушать его. Молитва и наполнение словом. Потом Бог дает нам встречи с людьми, которые захотят это слово от вас послушать. И пусть наши слова будут приправлены солью, благодатью чтобы, чтобы приносила благодать слушающим, как никогда сегодня. Люди, которые нас окружают, нуждаются в поддержке и помощи, в утешении, в ободрении, в наставлении. Только не так, знаете, там, учить. Люди не очень хотят, чтобы их учили. Но люди хотят, чтобы их любили, чтобы к ним снисходили. Люди, вот это, это, это первая нужда. Потом можно наставлять, потом можно говорить слово. Так, и у нас есть книга Ездра, Восстановление. Это, это хорошие новости. Книга Ездра это хорошие новости. Бог восстанавливает. Иерусалим восстанавливает храм, начинает это Он по своему плану, не, не, по, не по нашему плану Он делает. Начинают они строить, во-первых, Бог собрал их все вместе. Здесь замечательные слова. Написано, что когда наступил седьмой месяц, и сыны Израиля уже были в городах. Тогда собрался народ как один человек. Как один человек в Иерусалиме. Как нам надо сегодня вот в Украине иметь единство. Люди устали от войны. Я думаю, вот этот стокгольмский синдром уже вот как распространяется даже на все наше... Вот многие люди говорят, да вот, а скорее бы как бы уже как угодно пусть закончится эта война. Путин вынужден был на нас напасть. Уже давайте поскорее все это... За... Это называется стокгольмский синдром. Это люди устали и от страха, от страха и от усталости они уже переходят на сторону, на сторону бандита, на сторону агрессора переходят. А нам надо собраться вместе, как один человек, и молиться и делать Божье дело, проповедовать, служить людям на том месте, где капелланы, там, на передовой ребята у нас служат. Мы здесь делаем свою работу, тоже очень важно. Каждый должен заниматься своим делом. Вот об этом книга Ездра, о том, как они построили вначале, поставили жертвенник, потом положили основание храму и радовались. И вот давайте мы тоже будем радоваться тому, что Бог положил основание которое никто другой не мог положить. Это Иисус Христос. Ему помолюсь. Отец Небесный, мы благодарим Тебя за возможность приходить каждое утро к Тебе в молитве, просить за Украину, чтобы война закончилась, чтобы сохранил наших воинов, защитников, чтобы они живыми вернулись и здоровыми домой, к семьям, к созидательному труду за церковь наша молитва, где бы братья и сестры не находились, пошли им благодать, силу Святого Духа, мудрость, для того, чтобы мы могли служить людям в это бедственное время, стать источником благословения для людей, которые нас окружают. Наша молитва за братьев и сестер, которые миссионеры за пределами нашей страны поддерживают Украину. Молились вместе. И пусть благодать Господа нашего Иисуса Христа, любовь Бога Отца и общение Святого Духа добрегуется со всеми нами. Боже народ скажет аминь. Будьте благословены. С миром Божьим. Хорошего дня. Сегодня у нас в малом зале богослужения. Приходите. Ждем вас с нетерпением. Добро пожаловать.